Полезные лайфхаки. Вот что я люблю, так это когда в видосах с лайфхаками берут реально жизненную ситуацию. Собираешь ты такой руками мелко нарезанные прямоугольнички из цветной бумаги. Только все собрал и захотелось чихнуть. И все, блин, рассыпалось. Вот незадача, со всеми же было. Но ничего страшного, чтобы их собрать, нужно всего лишь сделать вот такую хренотень. Зато теперь чихать можно сколько влезет. Так что аллергии на отстойные лайфхаки можно не бояться.